Топка у нас вышла в рабочую температуру. Давайте попробуем отрегулировать горение. Для начала закроем первичную подачу воздуха. Как вы видите по соплам снизу, он работает. Ну и моментально закрываем, и воздух перестает подаваться. Теперь мы лучше видим подачу воздуха через вторичный дождик на задней стенке. Ну и воздух сейчас поступает только в верхнюю часть топки, со стекла и с вторичного дождика. Соответственно, давайте попробуем закрыть его. Немного все равно воздуха поступает. Ну и давайте попробуем перекрыть подачу воздуха на стекло. Даже при минимальной подаче воздуха на вторичный дождик практически полностью гаснет пламя. Так, ну и давайте попробуем открыть только вторичный дождик.